Обязательно ставьте лайки и пишите свои комментарии. Они нам очень важны. За звезды подполковника туркменского солдата лишили зрения. Жителя Туркменабада Давлета Авликулиева в армии лишили зрения. Его травмы долгое время скрывали, чтобы не помешать повышению в звании командира части. Об этом на своем канале в YouTube сообщил туркменский активист Фархад Дурдыев. Авликулиев родился в 1996 году. По достижении 18 лет его не забрали в армию по состоянию здоровья. Но 4 года спустя, 8 декабря 2018 года, военком Туркменабада Азат Бабаназаров произвольно принял решение о призыве этого молодого человека. Давлета буквально подняли с постели и отправили служить в Балканский вилаят, в воинскую часть 15321. Там его регулярно избивали старослужащие, пока он не потерял зрение. Поняв, что ничего не видит, Давлет обратился к командиру части Давлету Риимову. Но тот выгнал его из своего кабинета, обвинив в обмане. Давлет Авликулиев. Позднее выяснилось, что солдат не врет. Однако и тогда Риимов ничего не сделал для лечения Давлета, потому что как раз ожидал получения звания подполковника. Несчастье случилось не вовремя. Если бы высшее руководство узнало о покалеченном солдате, повышение командира в звании не состоялось бы. В сентябре 2020 года Авликулиева перевели в часть 80468, которой командовал Рустем Бакиров. Там его тоже избивали. Начальник медчасти Насклыч-Насклычев, хирург Мердан Гараев и лор-врач, капитан Гунчи Гаратаева по просьбе Риимова скрывали факт наличия в части солдата-инвалида. При этом Давлет даже в туалет мог ходить только с сопровождением. В декабре 2020 года, когда кончился срок службы Авликулиева, ему вручили военный билет и бросили одного на вокзале. Только с помощью неравнодушных людей он смог добраться до дома. В видео Фархада Дурдыева Давлет требует наказать всех вышеперечисленных должностных лиц, причастных к сокрытию его болезни. «За 2 года мне никто не оказал никакой помощи», — подчеркнул он. На протяжении этих 2 лет мать солдата писала жалобы во все инстанции, вплоть до президента. Долгое время на них никто не реагировал. Затем на связь вышел военком Азат Бабаназаров, пообещавший лично опекать Авликулиева. Но в реальности он так ничего и не сделал. Последние 3 месяца до окончания службы моего ребенка держали, запертым в госпитале, говорит мать и переходит на плач. С тех пор я даже на хлеб не могу найти денег, если бы вы видели мой дом, вы бы упали. Что мне делать? Я не знаю. Вот такой жизнью живу последние 2 года. Женщина говорит, что ее дом находится в безобразном состоянии, этот дом не для людей. Она в одиночку вырастила 2 детей, у Давлета есть младший брат. Однажды ей удалось дозвониться до командира части Давлета Риимова и высказать ему претензии по поводу инвалидности старшего сына. Тот ответил: «Делай что хочешь, жалуйся кому хочешь, хоть небо на землю натяни. Мой брат работает в Ашхабаде, в высшей контрольной палате, тебе подкину порошок, наркотики, примечание Туркман Ньюс, и уничтожу тебя».